Rinat Turgenbekov, a Kazakh project coordinator, works at the Kazakh branch of Chinese green power developer Universal Energy Cooperation Limited. Since Turgenbekov joined the company 5 years ago, he has witnessed the construction of wind and photovoltaic power stations in his country. Причина, по которой я решил выбрать именно эту компанию, была потому, что я увидел, что эта компания занимается зеленой энергетикой, и меня это очень заинтересовало, потому что на тот момент зеленая энергетика, она только-только начинала развиваться в Казахстане. И я даже не знал, что у нас есть такие проекты, и мне стало очень интересно, и мне захотелось приносить какую-то пользу обществу, и поэтому я решил подать свое резюме в эту компанию. Universal Energy is the contractor of 6 wind and solar power projects in Kazakhstan, all of which are part of the 55 China-Kazakhstan production capacity cooperation programs under the Belt and Road Initiative. 从2015年开始到现在，我们主要集中在新能源电站的投资。那我们在那边建设光伏电站，建设风力发电站。那目前的话呢，我们已经陆陆续续建成了总共6座新能源电站，总共大概是380兆瓦。According to Universal Energy, green energy is expected to contribute to half of Kazakhstan's electricity consumption by 2050.